Ну, привет, Виктор. Я послушал. Вот здесь мой личный нож стал Rex 121. 67 пароквел. Это стал имеет большой карбиды. Размер карбидов около 15-20 микронов. Потому я всегда на этих сталях остановлю финишный камень в размере алмаза 10-15 микронов. Если бы я использовал мелкие 7-5 микронов, я бы вырвал и срезал все крупные карбиды. Этот нож, финиш, 14 микрон алмаз, и потом наступили природные камни. Какие? Очень мягкие, которые работают мягче. Песчаник. Нужно добавить чуть-чуть выше суспензии. И на финиш я еще не пробовал, но я использую, когда он затупится. Я бы остановил вот этот скрипаль, который работает мягкая суспензия. Но и на финиш пару движений я бы попробовал ашиту. Потому что когда я точил CPM 125V, это тоже крупнокарбидная сталь. И вот эта вашита, пару движений на финиш, стабилизовала режущую кромку. У меня есть и другой лишний нож. Это сталь Z-Max. Тоже крупнокарбидная, быстро режущая сталь. Вот этот клинок закален на 69 единиц пароквел. Такой рез, как дает мелкокарбидные стали, это не надо ожидать. Это не происходит. Это крупнокарбидные стали. Но салфетку режет. Он ее рвет и режет. Чисто. С этим рексом я разделал 10 карпов. Слышите, как он хрустит? И он режет и режет. Потому что я не заточил карбиды мелкими камнями. Только 20-14 микрон. Вот этой стали это хватит. И потом надо наступить на убратию, на взглаживание матрицы между карбидами. Вот я бы советовал песчаник и вот этот. И на финиш пару движений вашита. Я так подумал, если вам поможет развитию канала, я вам даю разрешение, что вы бы могли выложить те видео, которые я вам снимаю. Чтобы люди знали, что природные камни, которые вы делаете, это не обман, это реально работает на таких крутых сталях, как я точу. Привет!